держать паузу. Давай. Вы знаете, мы вот должны объявлять, что все дети, которые потерялись, должны собираться вот здесь за сценой. Так что направляйте к родителям, которые ждут за сценой. Спасибо. С возрастом грудь опускается ниже, медленно перетекая в живот. Что еще ниже, с трудом уже вижу. Правда, бывает, порой оживет тяга к чему-то забытому напрочь. Что это было? Проклятый склероз. В детстве, арбузом объевшийся на ночь, я ощущал тот же смутный вопрос. Впрочем, потом отыскал я ответы. Все это было не раз и не два. Жаль, что так быстро кончается лето. Осень уже опадает. Листва. Что там листва? Не пропасть бы надежде в вечном клубке повседневных забот. Я, видя Богу, такой же, как прежде. А возраст как возраст. И живот как живот. О, они еще и крутятся. Это после Жукова. Спасибо. Мне бы вам написать, да и писем писать не люблю. Мне бы слышать ваш голос, увы, не работает связь. Мне б в себе разобраться, какого я черта терплю. Этот выцветший город уныния, серость и грязь. Мне бы к морю рвануть, сбросив тяжесть семейных оков. Тупо волны считать и бездумно глазеть на маяк. Пляжной калькой хрустеть, а под вечер чаду шашлыков. С темномастным кавказцем цедить надоевший коньяк. Рассказать анекдот с бородой, забавляться враньем. С томной дамой бальзаковских лет отчебучить роман. Вспоминать, как частенько сбегали мы к морю вдвоем. А сбегать от себя — это глупость и самообман. Мне бы вас навестить, я б сегодня же на самолет. Вот бы был кавардак, ах, какая пошла бы буза. Только ваш свежевыпечки муж не дурак, все поймет. Я сыграл бы, черта боюсь, могут выдать глаза. Все же я дозвонюсь и беспечно спрошу, как дела? Как там наши друзья, напоившие пивом рояль? Хохотушка-подружка, пожалуй, уже родила. Я хотел навестить вас, но не получается, жаль. Знаю, дважды войти в одну реку нельзя, это бред. Вы надежно себя заковали в семью, как в броню. Но я весь по горло в делах, всем, кто помнит, привет. Непременно, даст Бог, еще свидимся, я позвоню. Мне бы вам написать, да я писем писать не люблю. Вот когда мы обучались играть на гитарах, тогда в основном играли на семиструночках. Самый коронный ритм был такой вот восьмерочка. Он игрался вот так. Сейчас. Вот если кто помнит. Как на шпану взирал я гордо, когда восьмерочку освоил. И хоть играл на трех аккордах, зато каким козырным боем.
обежать речечка, да по песочечку умоить золотишку. А молодой жульман, жульман жиганок, заработал вышку. Эх, восьмерочка, приблотненный ритм под гитарочку, семиструночку. А как сосед жиган распевал на взрыв про казенный дом да про Мурочку. А было время Битлз, время роллингов, под Высоцкого хрипло пели мы. Эх, бутылочка, вот мы крутили бутылочку и целовались потом. Эх, бутылочка, сладкий плод грехов, с поцелуями неумелыми. А девчоночки все при челочках, а мальчоночки брюки-дудочки да в нейлоновых рубашоночках. А как любили нас девки-дурочки, в кабаках гоп-стоп пели лабухи. Тек рекой родной портвишок Агдам, ночью ждали нас груши, яблоки, созревавшие по чужим садам. Эх, восьмерочка, ритмы юности, посиделочки хлебосольные. А на денек хотя бы перенестись в те года застойно застольные. Не за шмотками и не за жратвой, а здесь добра такого немерено. А погулеванить бы со своей братвой, да взгрустнуть о том, что потеряно. А песни Галича зазвучали бы, подпевали б мы потихонечку. Столько вспомнилось, а вначале бы про Фингалию да про Тонечку. Дни рождения, свадьбы, проводы, кто с гармошечкой, кто с гитарою. И по поводу, и без повода, все звучат во мне песни старые. Не слышны в саду даже шорохи, жаль, нет многого, да и сада нет. Если б знали вы, как мне дороги, а как про Колыму распевал сосед. Я помню тот Ванинский порт и вид парохода угрюмый, как шли мы по трапу на борт в холодные мрачные трюмы. От качки стонали зыка. Эх, восьмерочка, приблотненный ритм под гитарочку, семиструночку. И другой жиган все поет навзрыд про казенный дом да про Мурочку. И друган жиган все поет навзрыд. Эх, восьмерочка. Так, нет, спасибо. Вы знаете, спасибо, спасибо, спасибо. У меня другая ориентация. Да. Вы знаете, вот так не делается. Вам это приятно? Нет, мне неприятно. Пожалуйста, сядьте. Виталий. Да, зря, конечно. Да, Виталий говорит, что программа дальше готова. Что-то хотелось другое, сейчас спою другое. Это из старых песен, я вот часто пою, потому что это мне нравится. Нужно делать то, что тебе хочется делать. Стараться, по крайней мере, делать это. Это посвящение отцу. Снимок на улицах Вены. Дата 9 мая. Батя мой в форме военной, при орденах и медалях. Рядом дружок закадычный, сдвинутый на бок пилотки. Молодые и симпатичные парни, хлебнувшие водки. Кроме медалей и шрамов, что они завоевали? В день 100 наркомовских граммов? Пенсии хватит, едва ли. Застывает в глотке мат и подступает к горлу ком. Эх,
Батя, мне б твой автомат как в 43-м под Орлом. Я понимаю, я не прав. И неразумно злом на зло. Я просто малость перебрал. Меня немного развезло. Я просто видеть не могу юнцов, орущих слово «хайль». И у кормушек наверху арабы тех же сытых харь. Хотя теперь не то, что встарь. Стал демократом портократ. Стал президентом секретарь. А в чем мой батя виноват? Давай не будем больше песен петь, давай немного помолчим. Звучит над городом оркестр в медь, горланец, трубачи. В окно шрапнелью вишен белый цвет, в глазах рябит от кумача. Звеня медалями спешит сосед победы праздник отмечать. Он воевал полгода в писарях, но, как и батя, ветеран. А мой папаня прошагал в боях 4 года и 5 стран. Познал бомбежки, артналетов шквал, его окоп утюжил тигр. Но никогда наград не одевал, он дал их мне для детских игр. А я играл с мальчишками в войну, мы брали дзоты из песка. Из всех медалей помню лишь одну, ее я с гордостью таскал. Там выбит гордый профиль Сталина и надпись «Наше дело правое». Тогда про культ еще не знали мы, хоть и текли ручьи кровавые. Лишь на военной фотографии мой батя в блеске всех наград. Я без уроков географии узнал, что город есть Белград. Есть город Вена, город Будапешт и страны Сегеш, Фехервар. А за Софию и за Бухарест медали Сталин не давал. И то не знал бы я, да как-то раз к отцу приехал старый друг. Я зато я словил обрывки фраз, за дверью превратившись в слух. Там пахло порохом, свистел свинец, и попадали под обстрел. А эту песню о тебе, отец, тебе ни разу я не пел.